Освежители воздуха вызывают цирроз печени и болезнь Паркинсона. Вы просто вдумайтесь. То, чем мы пользуемся почти каждый божий день, медленно нас уничтожает. Я когда все это узнала, полазила в интернете, чтобы найти безопасный парфюм для дома, наткнулась на пост Волочковой и решила узнать, что это за парфюм, которым она пользуется. Это оказался бренд «Вспомни». Его составы гипоаллергены и полностью безопасны для здоровья. Они сделаны на бесспиртовой основе по японским технологиям. Взгляните просто на эту шедевральную упаковку. Бренд «Вспомни» наконец-то позаботился о вашем здоровье. Я очень рекомендую к нему присмотреться. Артикул оставлю в описании.